Всем привет! С вами Ростислав из Таиланда. И сегодня я вам расскажу про наш опыт, как мы делали студенческую визу в Таиланде. Как вообще мы изначально сюда приехали и как мы здесь вообще остались. Это было достаточно... Все мы помним февральские события, и я вообще по натуре достаточно паникер. Вот. И несмотря на то, что там начались отключаться все, как это называется, отменяться рейсы, вот эти все слухи про границы и так далее и тому подобное, было очень страшно. И я решил, что пора валить. Мы уехали с моим другом Филиппом. Было, конечно, очень интересное время, но не хотелось бы его повторить. Вот. Я, собственно, собрал всю волю в кулак, и я даже, на самом деле, не ожидал от себя такой организованности и решительности, потому что в целом, как бы, свалить, скажем так, у меня было желание уже давно попробовать какую-то новую жизнь, начать все с нуля и так далее. Я, собственно, пока Филипп был во фрустрации, скажем так, и в переживаниях, мы выставили все на Авито, все продали, что можно продать. Мы продали пианино, мы выгрузили все из квартиры, потому что квартира у нас была съемная. Вот. И мы купили билеты. Вообще изначально после отпуска мы хотели поехать, поменять свою жизнь. Мы хотели начать все сначала, удаленную работу, путешествовать, да, как вот эти все модные блогеры. Купили билеты в Турцию, думали, мы сейчас поедем в Турцию на пару месяцев. Потом, может быть, какая-нибудь Греция, потом там Европа. Потом вернемся немножко в Россию на пару неделек и на зимовку в Таиланд. Мы приехали из отпуска и купили билеты сразу же, купили билеты в Турцию на май. Но февральские события, конечно, изменили наши планы. Было очень страшно, неприятно из-за того, что мы не понимали, что будет дальше, будет ли происходить вот это страшное событие на букву М, которое вот буквально недавно произошло. И мы решили, что надо улетать сейчас. Поменяли билеты, нашли Таиланд. Выбрали, во-первых, Таиланд. Почему? Потому что здесь достаточно дешево жить, здесь можно надолго остаться. И это подальше на восток, да, потому что все-таки в Европе достаточно нестабильная. В близлежащих вот этих вот арабских странах как-то не очень бы хотелось бы, да и климат не тот. А в других странах, как типа Австралии, например, да, очень дорого жить, и туда очень сложно попасть, особенно было на тот момент. Вот. Ну, ничего страшного, в общем, мы поменяли билеты, купили билеты S7 через Новосибирск, получается, Бангкок, и тут, короче, начали арестовывать самолеты. Наши рейсы отменились, и мы даже снова впали в какую-то фрустрацию, прострацию и так далее и тому подобное, депрессию, скажем так. И начали искать другие варианты. Мы нашли билет от Москвы до Мальдив. И от Мальдив мы уже попросили родителей Филиппа купить билеты. Они живут в Австралии. И они купили нам билеты AirAsia. В целом, как там понятные курсы были в России, очень было сложно купить, легче, в общем, была какая-то неразбериха. Мы в итоге купили билеты 7 числа, 7 марта. И тут буквально это понедельник, а в пятницу выходит сообщение от Росавиации о том, что прекращаются полеты. Мы на такое, извините за интимную подробность, на такое очко подсели, но по-другому просто не рассказать, вообще не описать эту ситуацию. Мы просто сидели, вот так вот я постоянно обновлял почту, письма от Аэрофлота. В итоге, что оказалось? Что 7 числа, в том случае, если у вас билеты в одну сторону, вас посадят на рейс. Если у вас билеты в две стороны, вас не посадят на рейс. А 8 числа прекращаются полеты. И у нас так отлегло, потому что мы купили билеты только в одну сторону. Был такой кайф просто, вообще. Мы прям даже купили бутылку вина, напились с радости. Собственно, все хорошо, приехали сюда. Было еще достаточно страшно проходить все эти пограничные посты, да, но мы были в Шереметьево, в аэропорту.
почистили все телефоны, вот это вот все, потому что, ну, слухи, сами понимаете, какие ходят, и мы не знаем, где правда, где реальность, да, одни говорят, что это все фигня, а другие говорят, что там их там допрашивали, да, хотя мы как бы абсолютно аполитичные люди, мы никогда не участвовали ни в каких акциях, протестах, митингах и так далее, мы как бы болеем душой, скажем так, да, но как бы в первую очередь мы заботимся о себе и о своем психологически моральном состоянии. Оказалось, что в Шереметьево начали работать автоматические пропуска, где ты просто прикладываешь свой паспорт, если он у тебя биометрический, и тебя пропускает на границе, скажем так. Вот. Филипп смог спокойно пройти, я тоже начал проходить, но у меня почему-то эта будка не захотела пускать и отправила меня к сотруднику. Ох, как было страшно. Я подумал, сейчас, ну все, финита ля комедия, как говорится. Вот. Ну ничего страшного, я, собственно, зашел к дядечке. Он у меня просто единственный вопрос задал, это как я буду возвращаться домой. Я говорю, я лечу в отпуск, ну, Мальдивы, понимаете? То есть я не лечу в страну, где, как правило, живут, да, там, на Бали, в Турцию, в Таиланд. У меня билет до Мальдив, что вторые билеты мы не показывали никому. Я говорю, ну вот я там покупаю, у меня есть, говорю, билеты другой компании, Этихада, по-моему, или что-то типа того. Так вот, все хорошо, меня пустили, мы приехали сюда. Поначалу мы, получается, в Таиланде дается штамп на 30 дней, и дальше мы, соответственно, делали ковидные продления. Тогда еще были ковидные продления, то есть это такая штука, когда типа во время ковида ты не можешь попасть домой, ты приходишь в миграшку, платишь там 1900 бат, и тебе ставят штамп, что ты можешь быть в стране еще 2 месяца, 60 дней. Мы так прожили, пока они не встали, скажем так, на ноги, не начали зарабатывать какие-то деньги откуда-то, вот, и пока мы не заработали на визу. Вот сейчас, с августа, ковидные как раз-таки штампы отменили, и уже до этого, даже не до этого, где-то в начале сентября, у нас был штамп до 4 октября, по-моему. Вот. И мы вот как раз подали на студенческую визу. Мы выбрали школу. Студенческая виза, по крайней мере, в Паттайе. В Бангкоке, как правило, иногда это бывает дороже. В Паттайе студенческая виза стоит 30 тысяч бат на одного человека на год. Она выдается тебе на 3 месяца, и дальше через каждые 3 месяца ты платишь по 5 тысяч бат в миграшке, в миграционной службе, чтобы тебе ставили штамп, что у тебя еще продлевается эта виза на 3 месяца. Я не знаю, насколько отличаются списки в разных школах документов, но от нас потребовалось наши фотографии несколько штук. Там вообще было в списке документов написано 12 фотографий, но в итоге у нас взяли что-то 5 фотографий, что ли, типа того. Вот. От нас понадобилось договор аренды, долгосрочный у нас, благо он был на год. И от нас понадобилась фотография или скан из, как это называется, типа какая-то там выписная книга, что эта квартира действительно принадлежит там вот такому-то там человеку. Вот. Типа нашему оунеру, владельцу квартиры. Вот. Мы с владельцем, кстати, вообще не контачим. Здесь никто не контачит с владельцами квартир. Здесь все контачат только с агентами, и агенты занимаются всем. Вот. Ну, мы, собственно, написали нашему агенту, что, мол, так и так, нам нужна такая штука, нам ее прислали. Я приехал в школу, отдал паспорта за себя и за Филиппа, потому что Филипп был занят, он готовился к своему новому концерту. Меня сфотографировали внутри, я заплатил, соответственно, 60 тысяч бат за двоих, подписал договор. Меня сфотографировали внутри класса, что я типа вот занимаюсь, меня сфотографировали около школы, что я типа здесь действительно это я. Все, и выдали мне книжку. Хочешь учись, хочешь не учись. Мы выбрали тайский язык. Тайский и английский, они одинаково по стоимости, разницы там во времени обучения. Вот.
Где-то бывает разница, то есть там тайский, например, дешевле, английский дороже и так далее. Ну и, собственно, все. Через некоторое время нам сказали, что наши документы готовы, и нам нужно приехать в миграционный офис. Мы приехали в миграционный офис, где нам нужно было, нас фотографировали просто с тетечкой-агентом, или как это называется, офицером, immigration officer, и сказали, что вот все, у вас все готово, через 3-4 недели забирайте паспорта. Вот такой вот достаточно легкий процесс. Вообще существует несколько видов виз. В Таиланде существуют визы туристические, там, на 9 месяцев их можно взять, но из этих виз, к сожалению, ничего сделать, никакие другие визы без выезда за границу нельзя. Да? То есть, если, например, у нас студенческая виза, мы можем даже там выезжать за границу, например, там, в отпуск, образно говоря, да, там, мы там проучились некоторое время, взяли там специальную справку из школы, пошли в иммиграционную службу, нам поставили штампики, что мы, называется, permanentary, или как-то там, что-то такое, не помню, честно говоря, как это точно называется. Вот, штампики, в общем, в паспорте, что мы можем выезжать при остановке визы, скажем так. Мы, соответственно, выезжаем и возвращаемся. Вот. Однако, если, например, вы учите тайский язык, то на границе уже по прилету у вас могут провести некий экзамен, то есть, например, дядька, который занимается, который сидит, вот этот вот пограничник, он может спросить что-то на тайском, например, да, или начать говорить на тайском. Вот, поэтому очень многие те, которые, например, просто чтобы остаться, платят за англоязычные курсы, да, чтобы там не учить тайский и так далее. Но как бы мы выбрали тайский, потому что в целом мы хотим учить тайский, и плюс ко всему, если ты знаешь тайский, то у тебя здесь гораздо больше перспектив. Не могу сказать, что я точно хочу здесь остаться надолго, но почему бы и нет. В любом случае, тайский язык очень интересный, достаточно редкий, и, может быть, в будущем, кто знает, может быть, эти знания нам помогут. Ну и плюс здесь как-то будет достаточно комфортно жить, потому что все-таки здесь не особо все говорят на английском. Так вот, существуют еще такие так называемые gold, золотые визы, когда ты пересылаешь сюда определенное количество до $1000, там 10 тысяч долларов, 20 тысяч долларов, 30 тысяч долларов и так далее. И, соответственно, тебе ставят там большое там, количество, типа там 2 года, 5 лет, 10 лет, что ты можешь тут жить. Вот. То есть ты пересылаешь себе на банковский счет сюда деньги, вот, показываешь, что вот у меня много денег, и я их буду здесь тратить. И тебе государство говорит: трать свои денежки здесь у нас. Вот. Существуют также work-пермиты, которые как фиктивно оформляются тоже в легкую. То есть, если, например, ты можешь оформить work-пермит, он стоит почти 90 тысяч бат, если не больше, дается тоже на год. И, соответственно, у тебя типа есть разрешение на работу, тебе типа выделяется место в каком-то там офисе, да, и в том случае, если в этот офис вдруг приходит, например, миграционная служба, тебе звонят, говорят: алло, Петька, подъезжай сюда. Ты приезжаешь и там занимаешься своими делами. Вот. Ну и плюс есть про обычные визы, я, соответственно, уже говорил, студенческие есть визы. Ну и многие занимаются здесь визараном. Это когда ты платишь определенное количество денег и выезжаешь, там, например, в Лаос, там ты 2 дня бываешь, сюда приезжаешь. Как правило, такие конторы договариваются уже с пограничниками на месте, они, естественно, там дают на лапу и как бы тебя спокойно пропускают. Вот. Но если ты сам делаешь визараны, то могут возникнуть вопросы: что ты туда-сюда катаешься, хочешь еще штамп получить, вот тебе отказ. Вот. Ну, наверное, как-то так. Вот. Подписывайтесь на меня в Инстаграме и в Телеграме. И, естественно, подписывайтесь на меня здесь, на Ютубе. Буду дальше шарить свою историю, рассказывать, как расскажу вам про нашу квартиру, какие вообще есть типы квартиры, какие цены, сколько вообще в целом нужно денег для того, чтобы здесь нормально функционировать и существовать. И вот. Всем хорошего дня.